Лия Аструм. Сильнее ветра. Пролог. Мои глаза, они циркулярно-круглые, непонимающие, как у единственной некупленной игрушки в магазине перед Рождеством. Его жестоко брошенные фразы пытались пробиться в сознание, а пробившись, осели болотной тиной на губах, спустились по пищеводу и стянули кишки. Подбородок задрожал, и я отрицательно замотала головой. «Ты врешь!» А внутри невероятной ширины разлом. Из его пострадавшей брови снова потекла кровь. Она заливала заплывший глаз, сочилась дорожками по щеке и приземлялась пятнами на взмокшей груди, четко на острых клыках оскалившегося зверя. Ее запах отравлял помещение тошнотворным железом, вкручивался в глотку, забивал желудок и вызывал мучительные спазмы. Он сделал осторожный шаг вперед, и я шарахнулась от него, как от чумного. Замер. Поджал губы. В мазутных глазах никаких сожалений. Твоя игра в тени толкай больше мне не интересна. В следующий раз я не буду играть. Я сразу толкну. И толкнул. Я начала пятиться спиной к выходу. «Ты врешь, ты врешь, ты врешь!» Как заклинание повторяла я, пытаясь сморгнуть мокрые кляксы с накрашенных ресниц. Пальцы до боли впились в ремешок сумки. «Я никогда тебе не врал». «Замолчи!» — не своим голосом заорала я и, развернувшись, бросилась вон из комнаты. Дверь с грохотом отлетела в стену, и я выбежала наружу, спотыкаясь о встревоженные взгляды двух тут же переполошившихся копов. «Мисс, все в порядке?» Но я не стала ничего объяснять. Сорвалась с места и понеслась, не разбирая дороги. Мне нужен воздух, мне срочно нужен был свежий воздух. Пробежав несколько десятков футов по практически безлюдному коридору, я на ходу достала мобильный и набрала номер человека, который опровергнет каждое слово этого лжеца, каждую букву. «Ну уже!» — отчаянно молила я, утирая слезы и тщательно вслушиваясь в звуки по другую сторону линии. Тишина. Убийственно громкая, пробирающая до костей. Нет, не может быть! «Давай же!» Я снова и снова набирала заученные цифры и в ответ не получала ничего, кроме неизменного номер отключен. По памяти свернув налево, я попала в игральный зал. Гости, официанты, сотрудники казино — все они смешались в одно огромное пятно, создающее труднопреодолимое препятствие на пути к моей свободе. Плохо осознавая окружающую действительность, я врезалась в чужие тела, ловила обеспокоенные взгляды и предложения о помощи. Смех, звон монет, шелест карт, колокольная музыка. Эти звуки, слишком много звуков. Голову резко сдавило плотным обручем, и я, выронив телефон, обхватила ее руками. Делая глубокие вдохи, я пыталась унять вспышки боли, белыми молниями пронзающие сознание. «Нет, не надо», — жалобно просила я. «Не хочу». Но они не останавливались. Смертельные разряды тока растаскивали в стороны, половинили, безжалостно мучили. Рваные дорожки заливали лицо, топили кожу в горькой соли. Это неправда, это все ложь. Он лжет. Оттолкнув от себя пытающегося оказать мне помощь охранника, я, превозмогая боль в каждой мышце, дотащила свое непослушное тело до гигантского холла и, заметив долгожданный выход, ускорила шаг. Запинаясь, цепляясь одной рукой за воображаемую стену, я неустанно двигалась вперед, ощущая, что если не дойду, рассыплюсь пеплом, смажусь по контуру. Внутри тугим жгутом сворачивался страх. Усиленно борясь с сомкнувшимися на шее ледяными пальцами безысходности, я из последних сил преодолела вращающуюся стеклянную конструкцию и, очутившись на улице, воззрилась на толпу журналистов, атакующих вопросами двух знакомых мне мужчин. Я хотела позвать на помощь
хоть кого-то из них, но не смогла выдавить и звука. Удушающий спазм стянул стенки горла, запечатал дорогу кислороду. Кислый ком желчи поднялся вверх, не глотался, не рассасывался, и меня вывернуло прямо себе под ноги остатками скудного ужина. «Не верю», — я мотала головой, как шарнирная игрушка. «Не верю». Несколько вспышек камер, и внутри что-то переключилось, взорвалось, заполонило сознание. Так много всего. Знакомый изгиб улыбки, родинка, приподнятые 2 брови, мята с цитрусом, испачканные черным пальцы, пляж, вкус соленых губ и обещания. Столько обещаний. Я не могла вынести этот безжалостный натиск. Воспоминания сжирали мозг, разум и сердце, калечили душу, рвали на части, как самого главного узника в аду. Я не могла терпеть, и полностью иссушенная воткнулась коленями в белоснежный мрамор. Эта боль, ее не убавишь, не приложишь компресс. Ее сердцевина где-то внутри. Она пахла гарью, вываливалась наружу разъедающим дымом, дробила кости, распарывала мышцы. Я запрокинула голову. Ночное небо Вегаса и миллиарды звезд. Он потушил каждую, оставил в темноте. Небо сегодня очень красивое. А знаешь, почему оно красивое? Потому что мы смотрим на него вдвоем. Захлебываясь под толщей невыносимой правды, я вонзилась ногтями в лицо и закричала. Жутко, громко, до кровавых полос, до растерзанных связок, до полного отказа легких. Я не хотела больше смотреть на небо. Я хотела умереть, уволить сердце, без отработки, сразу с корнем, закрыть глаза, не видеть, не чувствовать, чтобы там, за гранью, с едким вкусом отчаяния, осознать, лучше бы он солгал.